Мы хотим участвовать в этом процессе, мы хотим помогать в этом процессе. Мало того, в итоге это не только наши проблемы. Проблемы фарминдустрии ⁇ это проблемы пациентов особо международные фармкомпании, которые тоже представляю и я лично, они как-то выживут на, на, рынке либо украинским, либо мировым. Хотелось бы, чтобы не страдали в так сложной, тяжелой ситуации, в которой находится страна, не страдали самое слабое звено этого, этой системы, это пациенты. И потому мы собираемся здесь, потому мы хотим вместе, особо все присутствующие здесь ассоциации никогда не были э, революционными, мы хотели бы совместно работать с властями страны, с министерством, с Кабмином, с всеми, которые на это готовы. Особое спасибо пациентским организациям, которые понимают это, и мы рассчитываем на их поддержку не в нашей судьбе, только в судьбе пациентов. Насколько это важно? Вот я понимаю, что в министерстве сегодня есть очень много проблем, и там перед ними стоят огромные задачи, гигантские задачи реформирования вообще здравоохранения. Но одним из показателей хорошего результата это продолжительность жизни населения Украина здесь отстает значительно от средних европейских в связи с этим надо искать таких моментов которые это улучшат насколько важна фарма в этом улучшении или увеличению продолжительности жизни Сделаны такие исследования в Европе за удли... продолжение жизни с 74 среднего до 76 дней Годов, лет. извините, лет, конечно. 73% — это вложение, это часть, которая отвечает современно фармацевтическая промышленность. Из этом поддерживание и правильная совместная работа и эффективность фармкомпаний на украинском рынке это тоже в итоге вложение в этот процесс удлинения продолжительности жизни. Что еще нас беспокоит, в кроме того, что что Анатолий сказал, есть лекарства, которые есть законопроекты, которые мы внесли уже, ну, которые разговоры идут достаточно давно. Это лекарства сироты. В принципе все понятно. Вроде Речь касается небольшой группы, но э, фирмы готовы э, привозить на рынке, на рынок Украины лекарства, которые э, не стоит регистрировать нормальными способами, но они спасают жизнь э, не маленькие, совсем группы э, пациентов Украины. Следующее это э, исследования, клинические исследования. Кажется, это странно, что это чисто бизнес, на самом деле нет. Клинические исследования ⁇ это механизм, который дает возможность доступа очень широким группам пациентов совсем современным последним как бы это, выпуском современной медицины. К сожалению, этого в Украине в отношении с другими странами значительно меньше. Проект есть, он не действует. Есть барьеры построены, которые... В принципе, делает Украину непривлекательной для международных компаний, которые занимаются этим процессом. И последнее. Кроме лекарств, нам надо не забывать о такой группе, которая называется «Medical, Medical Devices». Это будет медицинские, медицинские изделия. Это эти банальные шприцы, это банальные иглы которые кажется, что ну, про них забываем, а в кроме чисто фармацевтики это очень, очень важная часть э, вообще медицинского сервиса.